Сайленд-Хіл по жовтоводськи днями мешканців гуртожитку за адресою Кропотки на 14 відвідав соціальний патруль на чолі з міським головою Володимиром Абрамовим. Представники поліції, депутатська комісія, мер та наша знімальна група завітали з рейдом увечері, як то кажуть, в годину пік, коли усі мешканці гуртожитку вже мали б бути вдома. Проте рейд показав гуртожиток перетворюється на клоаку для сміття та соціальних елементів нашого суспільства. Була створена временна контрольна комісія в составі депутатів. Туди вийшли депутати, председатель цієї комісії Іщенко Сергій Ніколаєвич, Депутати вийшли Сімбірський, Устіменко, Зінченко, Ракульцев, Головатий. Эта комиссия должна была проверить правомерность проживания людей в общежитиях по Кропоткино 14, проверить условия проживания, содержание этого здания и так далее. 12 июля 2017 года в 7 часов примерно 10 минут комиссия зашла в здание общежития Кропоткина 14, корпус 3. Я много видел общежитий, сам проживал 9 лет, наверное, в сумме в общежитиях. Но такого бардака, которому я увидел в этом общежитии, на определенных, на некоторых этажах и в некоторых комнатах, я, честно говоря, вообще не видел. Вот. Очень хорошо, что у нас депутаты проникли с необходимостью проверить эти общежития. Спасибо еще раз говорю полиции, что с нами зашли, потому что ситуации были разные в общежитии в этом. Мы с разными людьми общались. Даже был случай, когда там была собака бойцовской породы в комнате в общежитии, готова была броситься на нас. Вот. И люди готовы были применить оружие, потому что была реальная угроза жизни и здоровью нам. Но я хотел сказать о другом все-таки. Я хотел сказать о том, что в общежитии мы пока бегло выявили очень большие нарушения, во-первых, по вопросам санитарии. Есть комнаты, я так понимаю, вообще брошенные. В этих комнатах какой-то склад мусора какие-то одежда непонятная, обувь, то есть, ну, это полная антис, антисанитария. Такое впечатление, что это не общежитие, а вообще какой-то притон или вообще непонятно что. Есть комнаты, где проживают вроде бы люди, но в тот, -то, каких условиях они проживают, в каких условиях они сами себя завели, у меня складывается впечатление, что иногда там вот животные живут лучше. Причем эти люди пьяные, дети. Вообще непонятно, кто там в комнате находится. Какие-то посторонние лица находятся. Маленькие дети бегают. в вонь, экскрементами воняет. Это, ну, это просто ужас. просто ужас. в квартире. Ладно, что надо. воды, с кем? С депутатами? Сейчас, секунду, у меня есть... да, зачините а посмотреть. А, а нам надо посмотреть. Путин, на, откройте. Покажите. Условия там, где типа, а С кем вы проживаете? И сколько там прописан человек? Один. Здесь, здесь? Да, да. О, да. Я здесь? Я ему и моя собака. Нет, ну а еще кто с вами да, проживает? Где прописан я просто проживает? Я на собаке, я нянька, я нянька а вот, собака Хорошо, ну, покажем, да. Вообще да, живу. Нет, кто да, тут да, проживает Собака, собакой, если кто проживает. А, а, а собака чья? вовка. Да, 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 да. да никого тут нет. Не-не-не, они на веселой. Ну, собака, наверное, испражняется, наверное. Это не столько Надо себя обслуживать. Мы же люди. Надо себя обслуживать. Да это я в запое была. <связывая> не она даже не <связывая> открывается. <связывая> она вам пишет жалобу за то, что я провожу ее, ее вещь. А Снимай. Снимай сюда тоже. Снимай, Потому что кирпичная свалка. Он не то стоит. Не выкинул. Понимаю, что надо куда сметиться. Вообще не работаете? Она а как вам дали общежитие? Вы не подскажете? Ну как, как не знаю? Ну вы же поселили самом дали. Как вам дали общежитие? Паспорт это, прописка. Не, ну, прописка прописка есть посередине? Есть. Есть. Э, насколько я понимаю, что дают общежитие для тех, кто где-то работает на каком-то предприятии, или э, там дети учатся в, в школах, в садиках. Как вы, как вы получили это общежитие? Вы подскажете? это, наверное, уже один новый.

Получается 715, 716, 717. И вы одна тут прописаны? Да, что, одна, человек. А можно паспорт поставить? А что так много комнат? Скажите, пожалуйста. Дети тут взрослые? А, четыре комнаты у вас. Так а сколько людей вообще здесь прописано? У вас целый блок, да? да? Сколько людей здесь прописано? Четыре. Четыре человека да. на четыре на четыре комнаты? Да. А как это так получается? Ну взрослые дети по тридцать год. Ну на что я знаю в одной комнате по два места. А они тут дети с семьями живут или одни? Она ну, а... прописана? они прописаны или проживают. И прописаны, и проживают. И, и, и проживают? Да. Дети поженились, по выезжали отсюда, а она занимает одна, здесь на данный момент занимает две комнаты. Ну, опять-таки надо смотреть, что мы же ее выселить не можем. Я ну, понимаю, люди, я дену, вот, вот, мебель, люди, скажите, да пожалуйста, люди выписаны. Везде. Сюда можно поселить людей, которые а будут жить? Здесь? да, это мне ордер, я поселю кого угодно. А, а я... вы а даете? Ну, а вы куда да... А, а куда? как я, свои а как я дам, свои как свои дам, дам, я дам это что если у человека есть ордер на две комнаты, лишить его только по суду можно. Лишите его по суду ради Бога, Ну просто вы. Ну, на нікому в етажах ми видели, там є себе, э, там відкривали і показували. Там куча, е-е, э, склад. <продукт> просто склад? Це так тон прилеж. Да, просто склад там. І там є проход, да, с утра. Ну, він не закритий. Про прохід, проходити. <продукт> ну, ми ми придоставали фотографії, які ми тоді зняли. Виявило, що у гуртожитку люди не тільки живуть, а ще й моляться. Володимирович, чесно скажи, от там, де закрита двері, ти здаєш я говорив про тут? Честно, быстрее. Нет. Мы же в нет? Нет. Если там окажется, что только кому сдаешь. Вот там, где мы были наверху, мы вот только что. только что, да. Что что люди оборудовали себе комнату. Не я спрашиваю. Модельный дом. ну, так спрашивай. ну. На этом самом, что сейчас возьму ключи, открою и покажу. Ну, да хочу там модельный дом в общественном месте. Ну, люди молят, ну что, ну, я, я... я? я откажу. Там нету никого, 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 никого. Я, это, нет никого, тут никто не у нас к вам вопросы. У вас вы живете в интерсанитарных условиях, вы женщины себя не обслуживаете. Дети, дети находятся непонятно в каком Почему состоянии. Дети? дети сейчас гуляют. Сейчас гуляют. Когда они приходят, вы видите, как ваши дети ну, стоят. Я сейчас за ними выхожу. А скажите, пожалуйста, вот это у вас сейчас подсоединение является нестандартным. Это вы воруете электричество или что это происходит? А здесь? это уже все проблемы до электрика. Это ее дети. Это ее дети. А, мы, а мы им выделяем деньги, детские пособия выделяем деньги. На то, чтобы они поступали вот таким а вот... Да смотрите, вот. я вас предупреждаю. То если уже было, если вот это будет играться дальше с детьми, вы получаете детские деньги, на них живете. Но вы не обеспечиваете детям нормальное проживание. Но и закончится печально. Вы не будете получать комиссии. А дети у вас просто, ну вы лишитесь права на детей. Потому что дети, нормальные дети у вас. Ну в таких условиях проживать нельзя просто нельзя, Жень, товарищи. Я поставил вопрос перед руководителем коммунального предприятия в ЖЭО о том, что руководство... Комендант этих, этих общежитий, наверное, все-таки не на своем месте, потому что довести до такого состояния общежития, это еще надо умудриться. В конечном счете, ну, я все понимаю, там мог, мог кто-то проникнуть в общежитие без регистрации, кто-то мог проникнуть мимо, мимо вахтера. Но когда в комнатах длительное время находятся свалки мусора, просто мусора, вот. Но, наверное, это недопустимо. Тем более, это же общежитие под контролем все-таки коменданта этого. Он должен контролировать ситуацию. Я больше того скажу, за общежитием по штатному расписанию примерно 25 человек числится. 25 человек. Уборщики, дворники, кровельщики, слесаря. Дворники должны убирать придомовую территорию. Должны быть уборщики на этажах убирать, еще раз 25 человек, вахтеры там и так далее. Вот. Ну, я, честно говоря, не, пребываю в некотором недоумении, потому что такой большой штат, а уборки территории я не вижу. Вот. Кроме того, если скажут, маленький тариф, ну, тариф, что вы понимали, по этому общежитию, который утвержден был решением исполкома, то для жителей города тариф он составлял максимум, по-моему, где-то 4 гривны. То для тех, кто проживает в общежитии по Кропоткино, в зависимости от номера, тариф находится ниже 6,62 нету тариф. 6,62 копейки, 6 гривен, 62 копейки за квадратный метр. Тут, правда, в тарифе заложены цифры которая предполагает затраты на техническое обслуживание лифтов, но лифты там, я так понимаю, не работали достаточно длительное время. Поэтому у меня вопрос, как можно собирать деньги за лифт, если он вообще-то не работает и не предполагается его ли ремонт в ближайшее время. Но это будет отдельная история. Вот один из самых больших тарифов. Да, кстати, уборка придомовой территории, то есть уборка дворниками территории вокруг общежитий в тарифе, составляет больше 2 гривен. В зависимости от здания, я так понимаю, площадь убираемая. Ну вот самая маленькая 2, 2, 2 гривны 8 копеек, самая большая 2 гривны 21 копейка по четвертому корпусу. У некоторых тариф по содержанию всего дома примерно такой, 2,40-2,50. А тут только уборка при домовой территории в тарифе. Мало этой суммы? Но мне кажется, сумма достаточно приличная для того, чтобы все-таки организовать уборку хотя бы при при домовой территории, то есть территории возле этих общежитий. Ну а то, что внутри общежития делается, это просто жах. Это просто жах. Это же все годами. Никто не досуживался, я так понимаю, ни один из депутатов, прежней каденции, у нас тут умные депутаты прежней каденции. Наверное, никто не досуживался в общежитии хотя бы сходить, посмотреть. Чего ж вы не сходили, не посмотрели? У вас тоже было возможность создать временно депутатские комиссии контрольные. Вы что, не знаете, что есть общежития, которые подконтрольны собственно городскому совету и коммунальному предприятию уже. Восходили, посмотрели, запустили ситуацию просто. До нельзя. Те люди, которых мы увидели, где-то процентов 50-70 удалось, потому что многие ж попрятались, это понятно. Многие люди просто попрятались. Попрятались по той причине, что у них вообще нет никакой регистрации. То есть они в этом здании не имеют права находиться. Там несколько человек мы смогли увидеть, которые там находились без регистрации. Но один был пьяный, второй человек был под, я так понимаю, влиянием наркотиков. А те, кто открывали люди, которые адекватные, они все да, имеют регистрацию в этом общежитии. Единственное, есть вопросы следующие. Когда делали регистрацию в этих общежитиях, а регистрация поселения в общежитии, чтобы понимали жители? может осуществляться в соответствии с нормативным документом только на основании ордера. Единственным законным основанием для поселения в общежитии является ордер на поселение. Ордер в настоящее время выдают у нас управление ЖКХ на основании решения исполкома. На основании этого документа человек вселяется в это общежитие и ставится соответствующая отметка в регистрации. Людей, которые зарегистрировали, мы там видели. Действительно, у них стоят штампы регистрации именно общежития. Единственное, есть моменты какие. Стоит штамп регистрации, корпус указан, а комната не указана. И поэтому человек селился кто где хотел. Но это вопросы к тем, кто в те времена регистрировал людей в этих общежитиях. То есть без комнаты я не понял, как вот принимали решение, в какую комнату человеку поселиться. В какую хотел, что ли? Ну так не бывает. Каким образом решается вопрос закона? У нас есть комиссия. В исполкоме, которая занимается жилищными вопросами. Но мне известны редкие случаи, когда кто обращался в эту комиссию и вы не предоставлено место в общежитии. Редко случаи, когда вот такие, что не предоставили. Как правило, все, кто обращается в комиссию, мы предоставляем возможность проживать в общежитии. На комиссию, то есть сначала заявление, обоснуйте, почему вам надо общежитие, комната или место, лишь место так называемое. На комиссию. Комиссия рассмотрит этот ваше заявление. Если положительно или отрицательно, все равно на исполнительный комитет. Исполнительный комитет будет голосованием принимать решение, давать вам право на проживание в общежитии или нет. Но как еще раз повторюсь, случаи, когда мы отказывали, были единичные случаи. После этого вам выписывают ордер, и вы на законных основаниях можете находиться в общежитии. Отже, висновок до відповідальності будуть притягнуті і мешканці, які проживають незаконно, і керівництво гуртожитку, яке довело його до такого стану.